Если у вас завалялась где-то старая и ненужная газовая плита, ни в коем случае ее не выбрасывайте. Она вам еще пригодится. В этом видео вы узнаете, как из нее сделать такую необычную и нужную самоделку, от которой ваши соседи обязательно обзавидуются. В первую очередь плиту нужно поставить на нужное место. Верх плиты открыть и снять решетки. Также демонтировать верхнюю панель. При необходимости все лишнее выпилить, чтобы сверху был прямой доступ в духовку. Все ручки и пластиковые изделия также демонтировать. Решетки и подносы убрать. Принести дрова и попилить их помельче. Напиленные дрова в духовку сложить. Розжигом облить дрова и поджечь их. При необходимости розжиг добавить. Дождаться, чтобы дрова разгорелись. Теперь духовку можно закрыть и сверху положить арматуру. На арматуру положить решетку. На огонь поставить чайник с водой разогреваться. Теперь нужно дождаться, чтобы вода в чайнике закипела. Рядом поставить кресло-качалку. Сесть в кресло и в чашку с чайника налить заваренный чай. Теперь можно вечерами с компанией собираться вокруг теплой плиты и распивать горячий чай. Также не забудьте соседей позвать, чтобы они на вас сильно не обиделись. Вот таким очень простым способом я сделал садовый варочный камин, на котором можно готовить и еще вокруг него обогреваться. Также через стекло наслаждаться красивым ярким огнем. Кому такая хитрость и идея для самоделки понравилась, оцените лайком. Не забудьте подписаться. Всем удачи, пока.